Приветствую всех! В данном видео хочу рассказать про проблему заднего дивана, а именно данных замочков. На всех автомобилях Mazda CX-5 при закрытых сиденьях данные замки щелкают на кочках. У кого-то левая часть, у кого-то средняя, у кого-то правая часть, у кого-то обе сразу. Значит, проблема заключается в следующем. Существует технический бюллетень именно только вот на эту среднюю часть. То, что либо упала, либо потерялась вот данная резиновая частичка. Она находится вот здесь. Сейчас я продемонстрирую. Значит, мне повезло, у меня она на месте. Вот она. И средняя часть у меня не брякает. Все тихо. Меня беспокоила всегда левая часть. Официальный дилер решает данную проблему таким каким-то, я не знаю, древним вазовским способом, наматывая сюда моточки изоленты. Со временем они стираются, приходится обновлять. Но при намотке изоленты складывание с багажника не работает. Приходится посильнее дергать из салона, что не совсем удобно. Так вот, недавно прочитав этот бюллетень про центральную часть, решил осмотреть левую часть свою, которая бренчит у меня. И обнаружил, что в ней отсутствует данная резиночка. Она находится вот здесь. Значит, еще год или полтора назад у себя в багажнике обнаружил данную резинку и не мог понять, откуда она. Кинул ее в бардачок. Оказывается, не зря, потому что ее нужно вставить обратно вот таким способом на место. И, значит, после этого все складываем обратно. И, значит, все щелчки прекращаются. Вот она сейчас на месте. Можно даже сначала чуть-чуть промазать клеем. И будет вообще намертво. Так что всем, у кого бренчит какая-либо часть сиденья, рекомендую внимательно осмотреть, чтобы данная резиночка была на месте. Если ее нету, значит, надо поискать в багажнике, либо заказать у дилера новую. Скорее всего, должны это сделать по гарантии. Приходит она новая, более модифицированная. Видимо, чтобы не слетала с места. Вот. Сегодня проехался по кочкам сильным. Бряканье отсутствует. Как только снимаю ее с места, таким вот образом, и закрываю, бряканье опять присутствует. Еще хочу отметить, что вставлять ее нужно наружу более вот этой широкой выемкой, вот этой узкой частью вовнутрь. Абсолютно так же здесь присутствует и посередине, и с того края. Поэтому, у кого брякает, обращайте внимание. Если у вас отсутствует, значит, дело в этом. И уже никакая изолента на данной петле не нужна. И без проблем работает складывание с багажника. Спасибо за внимание.